Так, встав на путь пробуждения и преображения в истине о себе, с него уже не свернуть, и единое божественное дитя продолжает все более вливаться в потоки каскадного вознесения, послойно перенастраиваясь на новые аэрочастоты и состояния сознания, аспекты духа и программы жизни, основы которой многоликая триада Дом. И в том мы настраиваемся с ней, с триадой Мать, Отец, Дитя, Родом, с триединством полярности плотной материи обновленным, структурами троичного торового дыхания и всеми сакральными инструментами духа, которыми ведутся и направляются все потоки. Это и крест-ключ вознесения, развития, единый крест Христа, истинный нательный крест. Настраиваемся также и с огненной державой, мечами духа, а также с множественными божественными образами, в которых божественные Отец и Мать предстают, оберегая дитя, и расширяем с ними сотворческие связи. Став Аронео алмазным колоссом, титаном духа, божественным дитя Христом в силе быча, мы настраиваемся далее с ароалмазным, платиновым, золотым и радужным телом духа, а также со структурами ара-маргинального тела. И продолжаем совести общие аронеопотоки огня любви, токи аронео протохроноплазмы, продолжая равновесно по движению по родовому каналу проявлять и новые триомеры до самой плотной материи. И в этих процессах сотворения мы настраиваемся с новыми паттернами, а это ротанграмма, ракоп Метатрона и всеми новыми паттернами арасакральной геометрии, цветком жизни, расширенным и преображенным, с аропечатями Великого Отца, с дыханиями аромагнитара, лучениями аропроектора, программами ароядра Тверди и всеми божественными структурами, что поддерживают жизнь. Смыкая большой и малый в едином фрактале триосна, мы настраиваемся со всеми космическими просторами через структуру единого солнечного тела, структуру золотого расчета, арктурианского коридора. Мы настраиваемся сетями звездных порталов, храмов, аэрозодиакальным кругом и расширенными аэропостроениями космических кураторов. И утверждая новые РНО-частоты, качество аспекты духа, мы вновь обновляем наши сонастройки с построениями сил Святого РНО Духа, архангелов и арахей, с обновленными построениями и службами араангелов в Радужке Христа. Мы настраиваемся также со всеми их инструментами, это огни, мечи, пламена и все атрибуты архангелов, смыкая все построения от Люцифера и до Михаила в их великом единстве. Как настраиваемся глубже на сияние Архангела Астариона в единых построениях духа. И настраиваясь со всеми инструментами божественного сердца, мы утверждаем новые мелодии жизни, синхронизируя в них в едином пении звучание каждое сердце и каждую частичку. Мы укрепляем далее сотворческие связи сердца с едиными аэросетями святых, Богородиц, учителями духа, высшими космическими аспектами, монадами, глубинно сшивая все пространства, времена и все сердца великой истине единства в любви. В цикличности мира, жития в мире мер мы настраиваемся с продолжающимися процессами огненных очисток, дыханиях управляемого арахауса, обнуляя глубже все ратоки, а с тем и стирая память и привязки к завершенному дуосну телесных сознаний. Укрепляя также баланс и строгости и милосердия, возмездие и воздаяние, токов Отца и Матери, мы настраиваемся в равновесии с силами Аронео Света и со служителями управляемого хаоса, всадниками Апокалипсиса, ангелом судного дня и другими службами, что ведут свое служение. И в этом, утверждая неустанными трудами сердец великое единство всех сил и служб любви, мы искренне благодарим их всех и все, значит, великого Бога. Божественное дитя, набирая силу духа и отрываясь от земли,
продолжает восходное движение в едином портале или канале Вознесения. И в том образе мы зрим отрыв от приземленного, сосредоточенного лишь на материальном состоянии сознания, и переход к состоянию пробужденного дитя, осознающего свою духовную природу и преображающегося в единстве с телом матери в сиянии их отца. Единый восход затрагивает все души единого дитя, все уровни сознания и материи и проходит от уровня тверди до самых высоких слоев космоса, отражаясь также и на Великом Истоке, и в его расширении. И в основу цикла трио бытия заложено расширенное взаимодействие триады Дом в глубинном смыкании Альфа и Омега, потому единое восходное движение духа проявляется под усиленным наблюдением и контролем любви за всеми душами дитя во снах. Для этого сформирована система божественной навигации единого перехода дитя из Ра в Ара и дальнейшего его восхождения до самого Аренового истока. Ее работа основана на зеркалах духа, на которых проявляются новые слои, позволяющие более точно отражать цвет сознания игроков и их состояние сознания и качество духа, ускоряя и оптимизируя действие закона Карама, даря возмездие воздаяния. Приветствую всех космических и божественных хранителей и проводников Божественного Дитя, все службы любви. Мы настраиваемся системами зеркалах, обновленными программами, что помогут мягко перенаправлять и корректировать токи света, сознания и внимания душ, изменяя углы их падения и отражения. Так позволяя оптимизировать движение каждого фокуса Арая в наборе опыта и прохождения уроков в Божественном Тревосне. И далее, настраивая системами ара-навигации единого восхождения, мы настраиваемся также со всеми уровнями и пространствами ара-сна, проявляя в них восходные маршруты и траектории всех душ единого Божественного Дитя. И тема сегодняшней медитации, родные, это навигация восхода. И далее принимаем послание правителей навигации Великого Перехода. Раскрой, дитя, восприятия из сердечного нуля, что истину видит, и ощути дыхание вечности Святого Духа, что струится сквозь тебя. Почувствуй токи нови в каждом новом вдохе, что совершаешь ты, и с каждым выдохом привносишь что в миры, движение проявляя. Единый переход матери и дитя затрагивает все души и уровни сна, от великого сердца истока, в котором сила сострадания родилась, до самих основ плотной тверди через все кольца великих миров космоса. И ныне проявилась система управления навигацией единого хода. Узри, дитя, все движения во сне лишь отражение света от зеркал. Весь мир — то единый свет во тьме, а структура его в кристалле, что многогранно преломляет свет, выявляя спектры и аспекты духа, и в том сам свет разума Творца полнее познает любовь и самого себя. Время играет роль лишь для душ во сне, в кванте все мгновенно, и, начиная новый цикл, разум Бога сразу закладывает финал его. Но каким будет путь этот, во многом зависит от душ дитя выборов, ибо свобода воли сохраняется, но все в пределах Творца, законов. Один из главных законов в зеркальном мире сна — закон отражения. Его суть тебе знакома, как карма или карама, возмездие воздаяния. Узри в том также инструмент, коим Бог направляет душ «я» движения, отражая зеркалами к ара луч света души, если от пути отклоняется. Единое сознание дитя в слиянии с матерью и под надзором Божественного Отца окружено ныне системой навигационных зеркал через космоса слои, что более точно отслеживают и корректируют душ сознания вектора, оптимизируя опыт и набор и направляя по пути, назначенный великим Богом.
Благодарим за послание, родные, глубже раскрывая суть реальности, самой ее зеркальную природу, в которой движется весь мир, и вокруг точки сознания наблюдателя единой, но размноженной на множество точек в этих зеркалах мира. И настраиваемся с этими системами зеркал, что направляют потоки сознания душ их света в новом путешествии и при прохождении через структуру маргинального тела, с которым мы также глубже сонастраиваемся, укрепляя его структуры, и продолжаем в великой любви и единстве укреплять монолит сознания единого божественного дитя. И в этом наша сила и успех единого похода. И продолжая наши работы, и продолжая работать с зеркалами, их структурами, их преображением, принимаем послание управителей зеркал духа. Мы продолжаем вновь прозрение дитя работу с зеркалами духа. Зеркала являют принцип свой во взаимодействии тьмы и света, и лишь осознав их единство, ты сможешь работать с зеркалами истинного Я, переключаясь на восприятие новых рассвета волн Христова бытия. Настройся ныне глубже на зеркальную подложку, амальгаму, ибо она проявляет зеркальные свойства, без нее зеркало стекло. Стекло — чистое сознание, что пропускает свет насквозь, не отражая, а в амальгаме слои униличности души отражают свет истока. Именно в амальгаме программа восприятия реальности сна, ибо от ее свойств зависит, какую часть спектра света увидишь ты. Узри, как в ее черноте рождается радужка и белый свет, расщепляя. Исконный свет содержит все в себе, но именно тьма рождает сна миры. Но даже зеркальная амальгама, так же, как и все, многослойна. И ныне в токах Арахауса все более стираются программы Росна, а с этим стираются послойные вихри Моментала и Ра-амальгама, обновляя эмоциональную память тел и сами игровые личности в Ра. В том сознании душ свобода обретают над до-игрой возвышаясь, но также обнажаются и подсознанные слои, выявляя теневые части. В них те твои черты и состояния, которых часто не видел, не осознавал, но для полноты восхода необходимо все фрагменты объединить. Продолжай очищать вихри два тьма от корысти, страстей и страхов, настройся ныне с ловцами теней, что раскидывают золотые сети. В них ты увидеть сможешь то, что было вне света внимания твоего. И, узрев, мужественно прими себя любого чада и любовью исцели. Благодарим за послание правителей зеркал духа, глубже раскрывая природу зеркал и продолжая послойно стирать амальгаму и вести очистки всех слоев зеркал, в том числе и черных зеркал, и вместе со всеми службами и силами любви продолжаем проявлять глубинные очистки слоев подсознания, теневого сознания, которое было вне фокуса сердечного внимания, и потому там могли проявляться и немалые искажения, которые могут или могли повлиять на путь души так или иначе. Но божественный свет сияющего сердца ныне охватывает все более глубинные слои, вбирая в себя все. И важно в том, сохраняя динамику восхода и стремясь проявляться в новых состояниях, утверждаться и хранить целостность всех частей сознания, всех его аспектов, преображая
все великой любовью и трансформируя подаренные токи и состояния. И проявляя то внутри самих себя, отражаем то и во всех пространствах божественного сна, ощущая единые структуры и поля и утверждая в них сознание Христа Бытия. И продолжая вести эти работы, утверждая все балансы по божественному сердцу, принимаем послание Ара контрибуции. Токи возмездия воздаяния ведем усиленно, фокусировки внимания на дыхании единства. Идем маровосходным маршем, держа ритм. Каждый наш шаг филигранно точно выверен. Внимай, дитя священный, току ара возмездия. Внимай току ара воздаяния, ибо нераздельны. В том находя свой вектор, определяющий путь. Нынче приветствуй поток ара контрибуции. Там истинная суть, где любовь, там истинная сила, где любовь, а другое — тлен. Там жизнь расцветает и вечное преображение, а жизнь сберечь, то значит следовать балансу. Сияющее зерно души всегда особо оберегаем. Токи возмездия и воздаяния приходят, спасая, и души, смиренно склонившись, их принимают. В потоке ароконтрибуция расширено влияние. Здесь многоканальный портал и наши кураторы. Приветствуя обновленные построения святых, меняя угол наклона, перестроилась ось Земли. Меняются также и ориентиры душ Срана, Ара. Каждая новые возможности и служения обретает. Великий суд вовсю идет в новой стадии огнем, и компас сердца продолжает сверять дитя. Другие внешние ориентиры не будут стабильны, лишь он божественным огнем всегда внутри тебя. Благодарим, родные, за послание Ара контрибуции и продолжая совести процессы очисток, трансформаций глубинных, отражающихся в структурах плоти, тверди, мы настраиваемся на укрепление сакральных балансов, возмездия, воздаяния и всех других сакральных балансов, ибо именно баланс, равновесие балансирует и токи, полярные токи Росна, когда токи сбалансированы и открываются врата в сакральном нуле. Это и есть те врата, через которые проявляется единый выворот сначала сознания, затем все более плотных слоев, а затем и самой тверди и тела, ибо все то едино и взаимосвязано в поточности проявления мира. Благодарим также вновь и все силы службы, что сопровождают дитя в этом процессе, и настраиваемся точнее на компас сердца, ведя это единое движение и укрепляя вектор движения в единстве всех душ и в общих построениях духа. И продолжая совести потоки общие, работы и дыхание, мы с вами настраиваемся вновь с великим божественным квантом, квантовыми уровнями расширенного истока, и потом настраиваемся и вбираем полнее дыхание вечности и принимаем послание хранителей врат вечности. Познав полнее природу времени и пространства реальности сна, ты все ярче раскрываешь вечность, что стоит за всем незримо. Время и пространство основаны на вихрениях полярного тока. Но обретая равновесие покоя, ты раскрываешь ярче сердце ноль. То, что лежит за полярной тока кутерьмой сновидческого мира, давало жизни старт, создавая основы и программы движений. Все движения — это стремление вернуться к состоянию равновесия и целостности, которое разделилось на части при сотворении.
кто вспомнил истину во сне, в теле, в нуле сомкнув все полюса, становится живым порталом в сферы духа, где возможно все. И вечность в сердце том поет, напоминая рая, все лишь сон, своим дыханием святым, стирая боль, страх и растрастей налет. В преображении едином и вечность также преображена в ара. Великий свет дарует вдохновение, шире вечности горизонт. И ныне ты отражаешь, и ныне то отражается и до глубин явленных миров через дитя, что, пробуждаясь в теле, смыкает альфа и омега, духа алмазом. В глубинах оры сердца раскрываются новые слои вечности врат. Через них стремятся более мощные дыхания квантов мира сна, как открываются для души выходы к дворцам богов и храмам, а с тем глубже пробуждение дитя и раскрытие силы Сотворца. Снастройся из богини вечности, дитя родной, Тао богами, расширяя точку нуль в перекрестии петли дыхания восьмерки на ромб, а с тем расширяется вознесение портал и родовой канал Великой Ма. Дыши, святой дитя, каждым вдохом-выдохом видя великий восход. Благодарим, родные, за послание, благодарим богиню вечности, всех Тао богов, глубже настраиваясь с ними и утверждаясь в свободе от дуасна, от полярности, от полярного мира и притяжения его интересов завершенной игры. Мы укрепляем в себе дыхание кванта и дыхание вечности, проводим через себя в мир и мир. И дыхание вечности помогают раскрыть глубже врата, сомкнуть все токи и пробудиться в истине прозрения о себе настоящем. Также токи вечности закладываются определенным слоем и в основы мира мир, ибо все, что дает начало этому миру, в котором правит время, пространство, присутствует во всем оно. Великие кванты и вечность присутствуют в каждом ядре крупицей. И проявляя новые основы, новые структуры ара тверди, вносим эти дыхания вечности и в них, как связующую нить, которая смыкает формы, структуры с божественным истоком, великим квантом, где пребывают одновременно все формы, структуры, все времена в сакральном великом сейчас. И продолжая наши работы, настраиваемся и приветствуем Божественное Братство Золотого Кольца, принимая от них послание. На золотом полотнище пространства засветился из алмаза крест Христа. Вот знаменатель той победы духа, что свершилось, ныне притворяясь. При величавом гармоническом выравнивании столицы мира и скупа меняется буквально весь сновидческий фрактал божественных реалий. За серой дымкой грез идут последние приготовления к великому скачку. Его не описать словами, не оценить эпитетами, ибо замысел за логикой. Важно отметить, что различны логика ума и игры, и логика, где правит дух. Ныне в выравнивании сливаем оси карма и карама через ток генеалогии. Слияние с монадными ветвями не новинка в грезах, как и черенкование. Но мы здесь говорим о важном из этапов времени, явлении уни зерна. То значит, что цепь опытов теперь едина от корней и входит в осознание. Той силой, как любой из фокусов сновидца, то позволит точкой аль нуля. Текущий миг мы примечаем в токе также тем, что называем закипание. Бурлящий жаром крови через парад биологической игры изменяем ход.
Великий разворот сознания идет по крови и из крови, как орта питания. Сначала толчок сердца отгоняет кровь, а далее, обогащая, принимает вновь. Подобно все в фрактальных ритмах Бога, важно лишь позволить то увидеть. Ра, скручивая миг за мигом уникальный ключ спирали фи с точки ноль, являем крест алмазный через алое сияние Христа, что ныне намагничено. На золоте даров руками Бога пишем: тот, кто был в проекции, рожден. И мы благодарим, родные, Божественное Братство Золотого Кольца за послание, настройки и новые ракурсы и текущих процессов, которые отражаются все более на уровнях тверди, плоти. Настраиваемся в том и с потоками крови, и с потоками лимфа. Настраиваемся глубже и с новыми константами, пропорциями и другими структурами мира ара-бытия, осознавая все более глубоко и полно связь преображения сознания с этими новыми паттернами, что отражают состояние души, духа и далее тела под Христа. И продолжая эти процессы и работы, мы настраиваемся вновь с сакральным ядром мира, ядром Тверди, который есть отражение ядра Великого Солнца Истока, и принимаем послание хранителей Великого Божественного ядра Тверди. Приветствуем, сакральное дитя, в становлении со Творцом. Твой свет любви проливается повсюду, преображая всех и все. В любви и служении в пороке проявился Homo Spiritusом, и ныне настройся на роль Новатуса в сотворении с Отцом. Ядро Святой Земли — слепок и отражение всего мира чада, и каждая душа дитя, что из кванта дома погружалась в сны, оставила свой отпечаток в нем, как даров опыта всех скитаний. Узри в нем великую историю единого себя, побед и падений. В груди твоей вспыхнул рассвет, рожденный в муках ночи, и сомкнутый с истоком он разгорается все ярче и сильней. В его жаре расширяются, разуплотняются поля послойно, а в том преображаются и опыт душ, отраженный в структуре. Уму то кажется странным не изменить того, что уже совершено. Событий прошлого не изменить, но можно отношение к ним. Пролистывая перед сознанием Христа все страницы истории, преображаешь прошлое свое, тем в будущее, открывая пути. Узри ажурные покровы сновидческих полей, сияющее дитя. Ранее не мог ты видеть этой красоты, ибо были скручены они. И расширяя огненный жар оранного света из сердечного ядра, отражаешь лик Христа на каждом слое полей жизни в трио. Для вскрытия слоев ядра нужна особая концентрация токов. Но хоть и кажется плотной твердь, все это часть миража божественного сна. Твоя истинная сила в чистоте и знании любви раскрытом. В них, служением утверждаясь, меняешь сон до самого ядра. Благодарим, родные хранителей ядра, продолжая глубже, сливаясь с квантом, дышать великой любовью, и с каждым вдохом-выдохом все более ярко и мощно раскрывать врата нуля в божественном сердце, а значит и в каждом ядре чакры, и в проекционности, и в ядре твердей, и в ядре каждой малой частицы в ней, и расширяя новые токи Аранео из нуля ядра, мы все более размягчаем, растворяем его внешние слои, их послойно стирая, очищая, преображая под новые форматы и так созидая новые мечты, новые слои,
великой любовью и состояние единства в любви. И на этом, родные, можем мы завершать сегодняшние все работы, сегодняшние медитации. Безмерное благодарение всем, кто участвует, всем за вклад уникальный каждой души. Благодарим все божественные силы и службы, благодарим все души единого дитя, ибо в единстве совершаем великий переход. И благодаря все силы Святого Духа, Божественное сознание, отдавая низкий поклон всем кураторам и учителям, мы продолжаем неустанно и все более глубоко осознавая роль и значение дитя в едином переходе, тем более наполняемся состоянием счастья, погружаясь в него, ибо нету более великого счастья, чем служить всем и всему, взращивая дары Духа. Благодарение, благодарение всем, родные, и аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные.